Друзья, доброе утро. Я хотел показать, как я еду на работу. Я тоже использую сотовый телефон для того, чтобы воспроизвести фонограмму. Ну и как бы потихонечку насвистываю. Меня зовут Сюв Краснодарский. Я включаю фонограмму одной интересной песни. И сейчас мы с вами сможем ехать и насвистывать. Я постараюсь ехать, насвистывать и еще и рулить. Что из этого выйдет, посмотрим. Вот она пошла, фонограмма. Так, окна закрываю, чтобы было лучше слышно. А телефон кладу вот сюда, на парбриз. Ой, ёп. Телефон улетел. Хорошо, что не камера улетела. Вернем на место. Да езжай, езжай. Пробочка небольшая. Ну и, собственно, все, друзья мои. Пока-пока.